Буди-буди. Так, у вас она живет сколько? С субботы. С субботы. Когда начался кашель? Вечером Так. в субботу. То есть только вот не успели забрать? Да. Что говорит заводчик? Другие щенки не кашляют, только Нет, ваш, да? да, только наш. Причем такое удивление. Стопы. Да что вы, да почему же она кашляет? Да вы попробуйте дать детские капли от кашля. Как сегодня ночь прошла? Кашляли. Полночи кашляли. И вчера она весь день была вялая. Она кушает? Кушает она очень хорошо. Аппетит у нее очень хороший. А кашель усиливается при физических нагрузках? Нет, или наоборот. Когда? Наоборот, Вот, когда в спокойном да, состоянии? когда в спокойном состоянии она больше кашляет. И Она у нее, какает? Хорошо? вы знаете, Такая прям плохо. раздутая? Да, плохо какает. Вот она вчера вечером покакала, и сегодня с утра. Да, прям хорошие колбаски? Да, А что кушаем? домашнюю. Они посоветовали корм, мы купили, конечно, но ей так тяжело его жевать, что я решила домашним. Так, а домашним чем? Лапшичку куриную. Так, еще. Все. Лапшичку убираем. Угу. Что это? Усатый, полосатый. Так, придерживайте. Сейчас я послушаю. Так, значит, смотрите, я вам по поводу питания. У нас с вами два пути. Если вы хотите кормить ее натуральной пищей, вообще в принципе на перспективу, не только сейчас, то ей рацион обязательно балансировать. Она маленькая. Ей нужен сбалансированный рацион, потому что обычная еда, ну, грубо супчик, там нету всего того, что ей нужно для активного роста. Она сейчас будет активно расти то вширь, то в длину. Плюс эта порода, к сожалению, склонна к различным заболеваниям опорно-двигательного аппарата, чаще это позвоночника, потому что мы длинные. Поэтому я бы все-таки на вашем месте вернулась бы к сухому корму. Его можно размачивать. Есть корма в виде паштетов, есть, ну, в общем, разные есть формы. Как правило, гранулы маленькие, и можно чуть-чуть размочить, чтобы, вы знаете, наружная оболочка разбухла, а сердцевинка осталась плотной. И она так потихонечку научится жевать. Зубов у нее полный рот. То есть жевать, и она уже большая для своего возраста, имеется в виду. Так-то она маленькая по породе. Если хочется чем-то ее побаловать, вы можете, пожалуйста, давать ей мясо, желательно в вареном виде, просто чисто дали кусок мяса, не знаю, говядины, курицы, что-то, доп. Такой вариант возможен. Просто ее может пучить от углеводов, которые вы даете. Понятно. Смотрите, у нее что-то в глазу. Это мусор. Мусор просто. Это, к слову, да, когда приходишь, вообще не кашляет, и все хорошо, Да, и да, ничего не да. происходит с нами. Но она, знаете, она вот даже когда дышала ночью, у нее там внутри все булькало прям. Да, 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 да. И прям закашливается, и так... Да. Даже иногда прям, вот я говорю, прям Ага, запах как будто бы мокроту срыгивает. Не-не-не. А на ушках вот это? Это вот так и было. Мы ее не купали, потому что я боюсь ее купать. Вот это вот так вот и было. Так, пойдемте с вами в туалет, где темно, посветимся. Пойдем, светиться. Так, где у нас? Ну мы можем сюда просто. Нам нужно темное помещение. Поближе ты ж тогда далеко светишь. Ну, я бы это соскребла бы. На пассив надо брать. Может быть, грибок.
Просто у нас вот это ЛД-свечение имеется в виду, Мгм. люминесцентная диагностика. Это предварительная история. То есть если он светится ярко-зеленым светом поражения, то да, Мгм. это грибок микроспоризуется. Мгм. А если не светится, то мы не можем сказать, что грибка нет, потому что другие виды могут не светиться. Мгм. Поэтому сейчас я отсюда наберу материал такучий. Пока боись. местно скажу, чем обрабатывать ее ушки. Мгм. Так, что касаемо ее кашля. Это с 90% вероятностью у нее, ну, в народе так называемый питомниковый кашель, если по-научному он называется инфекционный ларинготрахеид, который она принесла с собой благополучно из питомника, в котором 100% есть кашляющие собаки. Мгм. Это не то, да, просто об Ну, этом вот не я ваше говорится. видео посмотрела, я почему-то так и подумала. Вот, поэтому ту терапию, которую вам назначили, она, конечно, такая агрессивный достаточно антибиотик, обычно немного другой назначается при вот таких дыхательных Нас напугали, инфекциях. что это чумка. Может быть. Ну, при чумке, конечно, есть респираторная форма чумы. Чаще, да, это кашель, чаще еще плюсом идут прям зеленые сопли из носа. Ну, Мгм. такая классическая картина по Казахстану. Из глаз перестаем кушать, то есть чума это прям системная, это не только дыхательная система, это на весь организм. И, конечно, нужно ей помогать с этим кашлем. Да, будет у нее сироп от кашля, но, естественно, нужно сейчас будет выработать на нее дозировочки, потому что она очень маленькая. Мгм. Вот. И плюс препарат, который снизит все-таки ее кашель чуть-чуть, чтобы она хотя бы поспала. Да. Вот, то есть мы на 3 дня прям упорно назначаем терапию. На 3-й день, ну, что-то из этого может уйти. Если вы скажете, кашель стал гораздо меньше, но антибиотик мы в любом случае будем допивать вместе с сиропом до 7 дней, так точно. Вот, и так, получается, вы взяли ее, это после мультикана прошло, если они ее делали, ну, да. Ну, вроде вот как сейчас правильно. вот она сейчас Ага. успокоилась и чуть-чуть Ага. вот он пошел. Она когда бегает, играет, все нормально, все замечательно. Только она легла, успокоилась, она не может спать, потому что вот этот вот кашель ее добивает. И постоянно вот эта вот дрожь. Дрожь имеется в виду связанная с кашлем или просто она... Нет, она вот просто постоянно трясется. Уже там кучу одежки купили, и вот постоянно вот она перед тем, как заснуть, у нее вот эта вот дрожь, ее морозит как будто бы. Ну, здесь диагноз все равно. Чуму, короче, мы не исключим без лабораторных подтверждений. Ну, очень Поэтому, если мало. отказ от корма, сразу звоните. Не, ну уже сколько она получается? Суббота, сегодня четверг. Кашель в Вряд ли, субботу но начался, маловероятно. Все равно вот на пульсе уже. Ну да, ну даже если так, то это симптоматическое лечение. Нету чего-то прям такого. Раз уколол и избавился от чумы. И коготочки приучайте уже с маленьких лет стричь когти. Мы- Потому что она маленькая, она не будет их стесывать ввиду просто своего веса. Мгм. Чтобы не Мы цокало. подстригли, но, видимо, мало. Не, ну она же она ходит, цокает. Угу. Ну, все, не Да бойся. ладно тебе, Николай, Чё ты? тись, моя дорогая. Да не поднять температуру уже, медленно набирается. И группа поддержки. 38 одна, нормально. Сколько уже, или еще ни разу не делали укол этого цефтриаксона? 2 дня, Уже- позавчера уже и делаете? вчера. Я вам сейчас покажу, что в принципе делали. Я попросила их, они мне выслали. Да. Так. Фоспринил, цефтриаксон, ранколейкин, В12, витамин С и мелдронат. Зачем? Вопрос. Так, ладно, не суть. Давайте. Она спортсменка, да. На Олимпиаду она не поедет. Ладно уж, обойдемся. Правда, зачем, да? Зачем мы так делали? Сколько она ее взвешивали? Сколько она весит? Нет, не взвешивали.
Дим, дойди, пожалуйста, до машины за весами. Они в мешке лежат, надо их переложить. А у меня есть весы. А, взвесьте ее Да. тогда, пожалуйста, потому что нам важно препараты рассчитать. Так, можно я вам? Дюба-дюба. Боже мой. И кто вас таких придумал, красивых, маленьких? Будем. Так. Угу. Пакуйся. 1,5 килограмма. Угу. 1,5. Так, Дим, мне сейчас надо тебе подержать бумажку, чтобы я счистила с ушей. Настолько не нужно? А, на стекла нет? А что? А что ты хочешь увидеть там на стеклах? Ну, клещики посмотреть. А по поводу ушек, или вы не видели, или вам что сказали, что это? Нет, ничего не говорили. Я видела, что ушки, но я думала, мы искупаем, Угу. когда поправимся. Угу. Что думала, может быть, в еду залезла. То есть вот Да, такое грязные вот, да. уши. Ну чё? Ой. Потому что мы пока себя же не контролируем с ушами. Мгм. Мы еду увидели, и нам надо быстрее в чашку залезть. Ну, у них же даже для такс есть специальные мисочки, такие Мгм. узкие. Вера, не для такс, ну да, у кого длинные ушки. Хватит этого. Всё. Видно стекло? М? Это грязь, да, в глазу? Да-да-да, это надо просто сейчас промоем. Сейчас уберем. Тут. Ваза хрустальная. Так, как назвали? Ася. Ты прям какой-то шпиц, прям как будто бы не шпиц. Ты даже не тявкнул раз. Не, она у нас не агрессивная. Она хозяйка, конечно, она Нет, может. не то чтобы агрессивно, они ж такие быть. «Воу», и пока там мы все делаем, они бедные хают все. Не, это нянька, вот нянчается. Ну, а что тут? На одно стекло тогда я возьму. Так, Чему одного? М? Ну, А я не надергаю там. Там, смотри, Нет, ты какие возьми маленькие. с этим скальпелем также Ну да, да, на да. стекло, и потом выдерни прям волосы и корнями положи вазелиновое масло. Что тебя так колбасит от страха, да? Да-да-да, но сейчас у нее стресс. Да, особенно после 2 поездок вот этих вот в больницу. А как она машину перенесла? Ничего? В машине нет, она тихо, спокойно, там просто у нее потом эти места уколов сильно чесались, болели, она прям скулила. Особенно от витаминов. А по поводу мочи, вы знаете, я вчера вечером подумала, может быть, это все-таки из-за витамина, он же тоже был розовый. Ну, B12 не будет так прям активно ее окрашивать. Угу. Все, иглу не давали? Нет.
Давай покашляй, чтобы мы видели. Да, вот так ты кашляешь, да? Угу. Сердце нормально, слушай. Да, все. Так. Ты смочи. Выровняй Так. против роста. Угу. Отрастут. Мгм. Чуть-чуть. Как сказать? Теперь у не спортсменки будут лысые ушки. Ничего страшного. Главное, чтобы были здоровы. Это всё отрастет. Да, это уж точно. Поэтому. Так. Кило 400. Таблеточки ей реально дать? Да. Все, тогда В принципе, я вам пропишу реально. сейчас всё. Будут таблетки и будут сиропчики. Угу. Чтобы ее не накалывать, в целом в этом нет необходимости. Поэтому все будет в виде суспензии и таблеток. Угу. Хорошо, а то оно 1,5 прям... килограмма. Ну, это потом- больно. Цефтриаксон, он вообще очень болючий. Так- И хоть чем мы его разводим, новокаином, лидокаином, и вообще в идеале его колоть и 2 раза в день, а эта малышка, это бедро несчастное болит, они потом на них хромают. Ну, в общем, и ситуация ее на данный момент не требует применения такой группы антибиотиков. Вот, по поводу вакцинации нужно будет, я надеюсь, что они все-таки ее сделали. Хотя, с другой стороны, это может быть и парагрипп, который, по идее, входит в эту вакцину, но может быть еще и ряд других респираторных инфекций. Мы на них не берем. Во-первых, в Казахстане нету такого расширенного профиля респираторного. Плюс, даже если мы узнаем, что это, например, тот же бортоделез, который тоже верхние дыхательные пути поражает, лечение симптоматическое, нет какого-то укола именно от этой инфекции. Поэтому нам даже нету смысла выяснять, что же там, как у нас с вами ОРВИ, да? Да. Сопли, кашель, ОРВИ, какая инфекция, бог бы с ней, лечится все одинаково. Также и здесь. В целом улучшение на 3-5 день. А ОРВИ это коронавирус в 80% случаев. Да. Вот, поэтому так. Анализы соскова будут, по идее, готовы либо сегодня, либо завтра утром. Посев готовится 14 дней. Я вам все пришлю на WhatsApp, и дальше уже все допишу, если нам потребуется работа с ее ушами. Так, все.